Ну а теперь мы с вами затопим эти печки и посмотрим, на что они способны уже непосредственно вживую в огне. Поставим сейчас дымоходы. Отдельно хочется поблагодарить производственную компанию Теплов и Сухов за предоставленные одни из лучших дымоходов в России, изготовленные из аустеничной стали, которые не прогорают, и я думаю, что срок их эксплуатации составляет где-то порядка лет 50-60. Ну вот мы с вами затопили печи. На часах у нас 12 часов 12 минут. Ну, я думаю, подождем полчасика, дадим печам прогреться. Вот, посмотрим, как они у нас дымят. У нас они не дымят. Дымок у нас чистенький, хорошенький. Ну, и мы с вами пока что полчасика возьмем небольшой перерыв. Вот, и мы с вами сейчас посмотрим на то, какова температура у печей конвекционных потоков. Естественно, мы понимаем, что мы топим на улице, поэтому интенсивность будет та же, но температура будет поменьше. На улице сейчас 15 градусов. Вот, я, не прикасаясь термопарой, вставляю ее в конвекционное отверстие у печи Харви, и мы с вами имеем возможность посмотреть температуру. Я повторяю, что я не прикасаюсь к металлу. Это температура конвекционных потоков. Грубо говоря, мы получили 90 градусов. Ну, естественно, если бы мы поставили печи в бане, то температура была бы где-то порядка 150. Теперь мы с вами перейдем к печи фильтра. Мы сняли верхнюю крышку, потому что нам необходимо попасть как раз в конвектор, да, и снять температуру там. Температура у нас опустилась, сейчас на нем 19 градусов. Вот. И мы с вами термопарочку вставляем также в кожух. Это между внешним кожухом и защитным экраном. Температура у нас тут зашкаливает за 130 градусов. Руке жарковато. То бишь печь достаточно мощная по сравнению с Харви. Хотя огонь во всех печах горит примерно одинаково. Вот мы получили с вами здесь практически 140 градусов. Вот. И переходим к печи костер. Мы тоже сняли защитный кожух, он нам просто мешал. Вот. Естественно, термопара остыла, 50 градусов. Вот. И мы вставляем его в конвекционное отверстие на задней части. Показывает температура 140, то бишь тоже достаточно мощная. Ну, смотрите, даже 150, то бишь на открытом воздухе, повторяю, такая температура у нас 150. Ну и, соответственно, смотрите, на внешнем конвекционном потоке у нас температура будет 70, да? Вот. Ну, соответственно, экран реально экранирует, но этот поток, вот этот вот поток, возьмите, пожалуйста, покрупней. Поток вот из этого места, он достаточно, во-первых, мощный, мы его потом померим, и достаточно горячий. Вы обратите внимание, самый горячий поток идет у печи костра. Одна из находок костра, ну, не находок, а, я так бы сказал, взятая из печи Русь Теплодара, это дополнительное отверстие конвекционных потоков от топки, которые, по идее, должны сохранять теплый каменку, да, вот, но на самом деле горячо, вот, ну, терпимо, наверху очень горячо, внизу рука вот терпит, внизу реально от топки не чувствуется излучение, и температура ну, 33 градуса. Соответственно, конвективные потоки
между самой обшивкой и защитным экраном мы сейчас снимем с вами. Они у нас совсем крохотные, на уровне 50 градусов, 65, ну так, чуть побольше. Вот, не такие большие. Вот. Ну и естественно, между самой топкой и защитным экраном температура будет гораздо выше. Мы не дотрагиваемся до металла. И ждем наших показаний. Вот. И там, как видите, сразу начинаются цифры. И как видите, цифры между топкой и защитным экраном гораздо выше. Опс, стрельнул, это я, наверное, дотронулся. Ну, на уровне 130. Теперь мы проведем еще один эксперимент, который покажет, ну, потенциально может показать, насколько эффективно работает та либо иная печь, а именно, насколько эффективно сжигается топливо и разогревается сама печь внутри. Возьмем температуру на 1 метр выше самой печи и посмотрим, насколько сильно, достаточно сильно нагревается дымоход в метре от печи. Ну вот мы видим температуру на уровне 150-160 градусов. Переходим на печь Вира. Мы помним, что у нее очень глубокий канал. И смотрим, какая температура будет зафиксирована здесь. Повторяю, что печи горят примерно одинаково, зольники закрыты, количество дров примерно одинаково. Видите, превышение по сравнению с костром в 2 раза. Это означает то, что огонь горит не в самой печи, а огонь горит непосредственно в дымоходе. Ну и посмотрим на Харвию. Что она у нас покажет? Она у нас показывает такие же результаты, как и у костра. То бишь, по этим данным можно предположить, что наиболее неэффективно огонь горит у печи Витра, потому что максимальная температура сосредоточена, скорее всего, где-то вот здесь вот. Скорость конвективных потоков, проходящих вдоль печи. Останавливаем аниометр и запускаем его над печкой Харвия. Ну, получаем показания на уровне 0,3, ну, то бишь, грубо говоря, 30 до 30 сантиметров в секунду прохождения. Переходим к печи Вира. У нас тут показания будут побольше, да, наверное? Да, на уровне 0,4, 0,5, 0,4-0,5 метров в секунду. Ну и посмотрим на те же самые параметры у печи костер. Вот это она у нас заработала. Но на уровне тоже 0,4. По сути дела, печи показали одинаковый результат. А, нет, вот костер разогнался до 0,5, до 0,6. Вот, ну, в принципе, можно сказать, что конвективный поток у печей примерно одинаковый.